Всем доброго дня. Решили прогуляться с Астиком. Вон он, красавец сидит. Короче, тянет вообще жестко так. Его так и просится, чтобы его запрягли в нарты. Очень тянет сильно. Все собаки в округе реагируют. Очень так на него. Вообще все лают абсолютно в округе. А ему... Видите, я его не отпускаю, потому что по одной простой причине, что он пойдет по всем огородам собирать и искать себе добычу. Поэтому я его не отпускаю. Блин, ну и тянет ему бегать. Он вырвался. Ладно, не спалил, что он почти свободен. Так бы он сразу сиганул. Пойдем. Гуляя по окраине Якутска, я наблюдаю небольшую такую картину: подтопленные местами улицы. То есть весна пришла, растаяли дороги. В принципе, ничего такого, как в деревне. Местами вода, лужи. Они поступают, хитро, кидают помпу и откачивают якутский жидкий асфальт, как и везде. В этом ничего нет удивительного. Мы пойдем с Астиком еще прогуляемся. Вот. Постоянно подбегает Белый. Астик хочет ему постоянно навалять, а Белый заедается, уходит в сторону. Но Астик не слушается, потому что это хаски. Они никому не подчиняются. Дошли до огромной кучи песка. Этот песок таскают с реки, пока зима, то есть его успевают выдергивать на берег, а потом просто затапливают этот карьер, то есть невозможно будет таскать песок. На следующий день с Астиком пошли снова гулять, все подмерзло, Астик сильно тянет, я раз на себя дерну поводок, это таким образом говорю, что мне некомфортно, потому что собака должна понимать, что не нужно так делать, но это хаски, они все равно непослушные, то есть им что говори, что не говори, они такие есть. То есть не подчиняются никому. Покажу вам одну ситуацию сейчас. Называется ревность хозяина. Вот я подошел к одному, все абсолютно лают. Вот. Даже Белый. Хонор. Вот видите, что происходит? Называется ревность. И Белый начинает. Хонор готов даже с цепи сорваться. Вот это вот Зара получается. А там дальше Лада привязана. Убрали их из-за того, что вольеры подтопило. И сейчас на вольерах сидят. Хонора никак не могу отучить, чтобы он перестал прыгать на меня. Хонора отучил, он не прыгает больше. Зашли с вами в гараж. Тут небольшое происшествие произошло. Ночью размерлось отопление, давануло минус 16, минус 42. Тут ничего не промерзало, а минус 16 замерзло. Вот пришлось отрезать стояк и поставить кран, чтобы закрыть, потому что здесь тоже вода проходит, это обратно в дом отопление идет. Вот видите, всю стену забрызгало. Еще здесь получается перемерзла насосная станция, где-то час, наверное, отогревал. И вот такой вот еще нюанс здесь, если приглядеться, лопнула батарея. Вот видите, батарея лопнула. Отопление было включено в гараж. То есть, не знаю, почему так случилось. Может, кто-то из вас сантехники. Вот. Предисловие какое было. У меня чуть-чуть было, получаться, закрыто было на гараж, но батареи были еле теплые.
Вот. А почему пришли сюда в гараж? Потому что воды не было. Поэтому вернулись в гараж посмотреть. Я думал сначала, что на насосной станции конец пришел, но нет. Видимо, датчик не сработал. И нам повезло. Мы не попали на насосную станцию. Сейчас оставил тут обогреватель, пусть отогревается. Точнее, здесь их два стоит. Раз, два. Чтобы отопление отогреть. На улице не сказать, что сильно холодно. Ну, в принципе, вот такие вот сегодня у нас дни. Ничего такого интересного. Собаки, собаки, собаки. В Якутске, кто не знал, в частных домах привозят в бочках. В бочке, вот такие вот бочки ставят в частных домах. И получается, воду берут с них. То есть вода привозная. По-моему, 500 рублей за куб, насколько я знаю. Да, 500 рублей за куб, 4 куба, где-то 2000 выходит. Вот. Такая вот история, жизнь народа Якутии. Короче, ситуация в следующем. Малость пришлось сделать рокировочку, так как все батареи замерзли. Пришлось их снять, в ванну занести. Смотрите ситуацию в чем. Там лед. Лед. Ситуация заключается в том, что вот здесь вот тоже лед. Видите, секция лопнула полностью. Представьте, и вторая также. Секция лопнула. Секция большая. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 12 радиаторов. Они все разбираются. То есть можно их скомплектовать хоть до 3 километров. Это ничего страшного. Попробуем что-нибудь починить. Если получится. Сейчас загвоздка заключается в том, что надо ключ. Это полный капсдас. И батареи обе одинаковые по 12. Здесь хоть... Ладно, радует, что раз, два, три. На третьей секции не пол батареи разбирать. Тут 3 секции всего лишь открутить. Вот такие вот морозы в Якутске. Ладно, буду разбираться сегодня с батареей. Друзья, вот такая вот ситуация. Ну, подморозило 16 градусов, но в гараже не было так холодно. Не знаю, почему так случилось, хотя все было нормально. Короче, наделал работу, и сейчас будем разбираться. Ладно. Подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии, зовите друзей. Пока-пока.